Всем привет! Я не поняла, меня Уля собирается пранковать. Чё касаешься? Я просто кого? Да, сделаем как ты хочешь. Хочешь тебе просто уровень больше. И надо зайти по этой ссылке. Вот. Привет. Я в лайке самая. Простите, у меня есть лайк. Простите, я уже есть в лайке. Твой друг опять стул мне на ногу упал. Ненавижу. Причем он так мне упал больно. Кто там? Ильдар, это Маргарита Семеновна. Пришла поговорить с твоей мамой о твоих прогулах. Ильдар, кто там? Наркоманы какие-то. Не вздумай открывать! Кто там? Ильдар, это Маргарита Семеновна. Пришла поговорить с твоей мамой о твоих прогулах. Ильдар, кто там? Наркоманы какие-то. Не вздумай открывать! Кто там? Ильдар, это Маргарита Семеновна. Пришла поговорить с твоей мамой о твоих прогулах. Ильдар, кто там? Наркоманы какие-то. Она сняла, типа, она учитель или что? Если Уля хочет попранковать, типа, пранкует. Короче, вот я купила стаканчик тоже в предыдущем видео. Вот эта кружечка я снимала. Хотела налить туда чая. Погрела, подождала, когда остынет. Беру. Какая магия. Завтра пойду, к ним. Говоришь, что это такое? Я знаю, что стекло может так нагрело. Но чай был просто теплый. Просто теплый. И кружка лопнула. Я трогала воду, она была теплая. И чай просто лопнул. Просто лопнул. У вас ужасная кружка, блин, она такая прикольная была. И взяла и лопнула. Вот такая кружечка была прикольная. Вот прикольная кружечка. Смотри. Тема, блин. Это просто пол нет, она проваливается. Я успела упереться просто трубочки. И все. Такая нормальная кружка была. Ходила на ноге вот так. И просто налила чая. Просто чая. Просто убить хочется этих, кто создал эту кружку. Почему пластмассовую ее нельзя было бы сделать? Чтобы она не лопалась. Да народ же, блин, ну теплое туда ложите, не холодное, блин. Хотела сделать чая. Слышу, наливаю, слышу, хрустнула. Не поняла, где. Надеялась, что где-то наверху. Поднимаю. И просто оно вытекает все на пол. Ой. Я это недавно сделала. Мне даже осталось место. Я просто... Выпить хочу. Это что? 70 рублей. На воздух. Вот так выглядит кружечка.
так выглядела кружечка. Я с ней даже сфоткаться не успела никуда. Так выглядела она. Вот. Выглядела. Ну, без трещинки. Вот смотрите, вот так с крышечкой была. Я уже давно хотела эту кружку. Я не знаю, где она продается. Вот так крышечка. Блин, надо было сначала трубочку вставлять. Потому что в трубочке специальное отверстие, чтобы она не убегала никуда. Какая кружка? Вы бы хотели себе вот такую кружку? Прекрасная кружечка, кружечка. Что? Кружку не буду выкидывать. И саму кружку не хочется. Блин, буду искать себе другой подарок на Новый год. Может, подарю каждому. На каждому вот это. Кто хочет. Смотрите. Сколько времени? А я вам не скажу. Сколько времени? Айфончик. Ладно, 100%. Да киоск. Тут есть, я не обращала ни на что внимания. Вот киоск. А еще у меня есть такой же iPhone, только блокнотик. Такой блокнот. Он тоже в виде айфона. Но только там у меня время настоящее, а вот тут настоящее. Вот тут показано 9 часов 42 минуты. Он выглядит, практически так же. Но тот настоящий, блин. А это нет. Тут даже тек есть, тек. На том тоже я открепляла чек. А зачем-то там, где его покупали, наклеили чек. Господи, кружечка моя. Я маме покажу эту кружку. Я ей покажу, как она выглядела красиво. И что с ней стало? Называется налива чая. Ладно, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не покупайте кружки, но не наливайте туда теплого. Холодный чай. Тогда будет не очень вкусный. Ладно, пока. Положу чай в какую кружку? В эту кружку положу чай. Ну, налью. Как хотим делать? О! Орудие кружки, только старший класс. Ну, хочу прозрачную. И такой же красивый. Не, я ее не буду выкидывать. Нельзя дома хранить расколотые вещи, это я знаю. Мама придет, я ей покажу эту кружку. Блин, она была 70 рублей. На ветер. Это же я. Потратила 200 рублей. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.